Вот я сказала, что на улице минус 20, минус 18 быть точно. В теплице плюс 2. Получается, если на улице минус 18, вот в теплице плюсовая температура. Когда у нас минус 6, там вообще, наверное, плюс 10. Я просто как-то не смотрела в этом году. Вообще в этом году нас в северном нашем регионе очень радует погода. И даже сегодня прям тепло. Просто даже вот мороза нет как такового. Ни ветра, ничего нет. Прям хорошо. Тазик несу в гараж убирать. Там сзади муж идет.